Так, ребята, всем привет. Наконец-то руки дошли до этой долбаной дежурки, которая свистит. Вот из него, наверное, и будем делать блок питания. Из этого блока. Итак, причина какая тут? Смотрите, слышите писк? Это дежурка. Вот сейчас блок питания не запущен еще. Вот нагрузочка небольшая, лампочка на 6,3 вольта. На дежурке сейчас висит. И вот он, зараза, такой свист издает. Причем свист, Владик, на снимай. Свист, зараза, меняется, смотрите. То есть вот сюда снимай. В зависимости от нагрузки. То есть вы поняли, да? Блок питания не запущен сейчас. Это всего лишь дежурка. Вот я отключил. Теперь поближе камеру. Ну такой низкочастотный звук. Наверное, камера его не передаст. Не свист, а такой рокот идет. От дежурки. Неприятный. И когда в компьютере этот блок у меня стоял. Блин, ну невозможно. Я его тогда снял, поменял новый, поставил. Ну а этот ждал своей очереди. Мы из него сделаем хороший лабораторный. Теперь смотрите, вот 5 вольт, да, фиолетовый провод, помните? Вот это же есть выход дежурки. Давайте на корпус 100-омный резистор подцепим. Слышите? Меняется тон. Вот я включаю, выключаю. Слышно, как меняется тональность этой дежурки. То есть в зависимости от нагрузки. Вот сейчас не пищит. Так, клацаешь, бывает в резонанс входит сердечник. Ну, скорее всего, кондиоры. Тяжело поймать. Да, и причем смотрите, когда запускаем блок питания, слышите список какой в большом трансформаторе? То есть почему-то с этой дежурки еще и в большой передается транс. То есть если нагрузку сейчас побольше подцеплю, смотрите, 12-вольтовую, сильнее стал писк. Вот выключил, одна дежурка. Вот запустился. То есть когда компьютер включаешь, там еще больше этот рокот. Меняется напряжение в сети, меняется эта частота. Это, ну, бесит аж. Сидишь возле компьютера, если долго. Вот. Сейчас будем бороться с этим делом. Сейчас еще раз вам напомню. Смотрите, какая штучка классная. Вот это со старой материнки разъем. Здесь на 5 вольт подцепил через резистор диод. Здесь выключатель для запуска. Зеленый с черным проводом перемыкает. Помните, да? Одна лампочка на дежурку 6,3 вольта. И 12-вольтовая на 12 вольт повесил. Тут надо будет залить потом термоклеем. Ну, такая проверочная штука, видите? Раз запустил блок питания. Раз выключил. Здесь нагрузочка, вот автомобильная лампа 21 ватт. Есть такая у меня нагрузка, там разные есть. Так, ну и теперь смотрите, интересно, вот это мы сейчас от 220 вольт, да, запитали? Вот у нас 220 вольт. Тут, кстати, смотрите, пока не забыл, покажу вам вот родной шнур. Вот, да, этот шнур. Вот эти шнуры, да, компьютерные, смотрите. Ну, жесткие, да? Вот начинаешь здесь на столе подключать, они, зараза, такие жесткие. Смотрите, что сделал. Ну, в мусорку ж ничего не выкидываем. Вот такой шнурок был от какой-то китайской зарядки. Вот. Теперь смотрите. Интересную байду придумал. Вот у меня скопилась целая куча вот таких, видите, с блоков питания со старых. Там на корпусе, вот тут сними. Видите? Ниже сядь. Смотрите, вот у нас включается вот этот разъем, правильно? Этот блок питания. А здесь остается такой, как в бесперебойнике. Есть обратное это. Достань эту розетку. Тащи сюда. Вот туда стык. Вот этот стык дай мне. Смотрите сюда. То есть вот это было раньше в старых блоках питания. В новых я уже таких не вижу разъемов. Видите? И в бесперебойнике такой же точно выход. Там вот такие шнуры. То есть видите, их можно между собой соединять.
стандарт такой. Вот. И вот этот выход. Их у меня накопилась целая куча. Вот зачем их выбрасывать, да? Можно выломать вот эту среднюю часть. И тут припаять два провода. Ну, 3, если с заземлением вам надо. И у вас вот такой получается легенький такой шнурочек. Такой мягкий, смотрите. Вот, допустим, наш блок питания знаменитый, да? Смотрите. Ребята, как он нас выручает. Блин, обалдеть. И мобилки от него, и планшеты запитываем. Мне даже неохота уже следующий делать. То есть этот вообще хватает 5-амперный. С башкой. Видите, раз, легко. Осциллограф вот у меня тоже там такой разъем. Тоже я вот таким шнурком мягким хочу сделать. Чтобы у меня не было вот этих толстых. Можно и монитор, кстати. Я его часто туда-сюда таскаю. Вот этот шнур такой твердый, зараза. Значит, с этим понятно, как сделать, сейчас покажу. Смотрите. Да блин, куда все ложить? Берете просто, смотрите, вот. Открутили его с блока питания. И погнали. Кусачками можно. Видите, раз. Круглогубчики. Это в мусорку пойдет. Отламываем все лишнее. Ничего не должно пропадать, да, в этом? Тем более такой классный разъем. Ну вот, короче, да, его отломали. Здесь еще вот этими можно, не буду вам показывать. Можно на наждачке там, потом красиво. Вон пыли сколько тут. И у вас остается вот такой разъемчик. Вот, он сюда, смотрите. Классно становится, видите? Теперь ваша задача здесь припаять провода в термоусадочку. Потом термоклеем можно все это залить. И сверху большую термоусадку. Ну, я вот изолентой просто замотал. Да и все. И все, вот такой легенький провод. Можно для испытаний блоков питания, там, для всякой хрени. Короче, с этим понятно, да? Итак, свистит, зараза. Через лампочку включил, ребята, вот. Вот я ее в коробочку поставил, смотрите. Сейчас покажу, как включаю. В первый момент она должна моргнуть. Это когда конденсаторы заряжаются. Смотрите. Оп. То есть для чего лампочка? Если вдруг где-то коротнете или выйдет из строя какой-нибудь элемент на схеме. Меньше вероятности, что что-то спалите серьезно. Хотя конденсаторы вот эти здоровые, они же все равно заряжены. Даже и через лампочку, но полностью заряжены. Если вы после них там в схеме что-то коротнете, ну вылетит один хрен. Не спасет лампочка. Конденсаторы быстро отдадут всю энергию. Ну, вроде бы как так поспокойнее, да? Значит, смотрите, пищит эта дежурка. Начинаем искать причину. Ну вот у меня зубная щеточка такая. Диэлектрик любой. Берем. Значит, смотрите. Пробуем в дежурке конденсаторы. Вот один конденсатор я трогаю. Ну вот меняется. Слышно вам, нет? Меняется частота дежурки. Блин, так неудобно вот это снимать этой камерой. Освещение не такое. Ай, неудобно. Это я ее на штатив поставил. Ну вроде лучше, что не дрожит камера. Но вот место какое-то, да, показать надо. В общем, это у меня недоработка еще какая-то. Сейчас попытаюсь как-то. Ага. Теперь освещение плохое. Так, ну вот видно, да, конденсатор.
То есть, ну вот дотрагиваюсь до него. Ну вроде бы как тон немножко меняется. Еще схему не смотрел, где это. По схеме надо найти схему более-менее подходящую. И по схеме посмотреть, в каком узле стоит, в какой части схемы стоит этот кондер. Так. Ну, вот сейчас перестала, даже не реагирует. Мне кажется, все-таки в трансформаторе звук сейчас этот. Потому что ничего не дает. Хорошо. Есть паяльник у нас, да? Нагретый паяльник. Так, аккуратно. 220 не влезть. Тут на радиаторе может быть присутствовать. Это выходной радиатор. Тут низкие напряжения. Ну давайте паяльником. Сейчас я его вытру жало. Чтоб нигде олова не повесить капельку. Тряпочкой ХБ. Немножко влажноватая. Так, вытер, да? Заметьте, опять паяю топором вот таким. Опять у нас напряжение занижено. Сегодня 180 вольт, но паяльная станция не будет работать в режиме. Ладно, продолжаем. Попробуем сейчас прогреть конденсатор. И слушаем, как будет меняться тональность свиста. Никак не меняется. Следующий конденсатор. Не меняется. Так, вот один маленький конденсатор. Какой-то керамический. Нагрел. И стала теперь низкая частота. Слышно теперь низкая. Паяльник убрал. Вот остывает. Вообще прекратилось. Сейчас более-менее тихо. Значит, смотрите. Похоже, виновник найден. Потом я по схеме покажу, где он стоял. В принципе, я догадываюсь, где уже. Так, смотрите, нагрузка вот у нас. Вот фиолетовый провод, выход 5 вольт, выход дежурки. То есть блок сейчас не запущен, только дежурка. Мы в сеть воткнули, если помните, проводки не перемыкали зеленый с черным. Блок не запущен. Вот нагрузочная эта лампочка, она не светится. То есть если мы запустим, может тоже поменяться тональность свиста. Вот слышите? Слышите, как меняется? То есть на дежурку начинается нагрузочка добавляться. А нагрузочка какая? Нагрузочка запуска вот этого трансформатора. То есть включается в работу ТЛ-ка, хотя она и так под напряжением. Ну, начинается потребление схемой. То есть два транзистора выходных, которые управляют вот этим большим трансформатором, включаются в работу. Ну, естественно, какой-то ток потребляют. Вот смотрите. Видно, да? Ага, лампочку не видно. Ну, то есть вот нагрузка у нас. Это автомобильная лампа. Так, давайте покрупнее вид. Блин, с этой камерой никак не разберусь толком, как ее сделать получше. Ага, вот. Заметьте, видите, вот эта лампочка 220 вольт, 25 ватт у меня. В разрыв включено питание сетевого. Вот когда мы нагрузку 21 ватт, то есть лампа на 12 вольт, 21 ватт автомобильная, подкидывали, включаем блок питания, и вы видите, какой ток, да, потребление. То есть лампа даже светится. Сейчас блок работает не в режиме, то есть ему не хватает напряжения. Так, ладно, это не важно. Работаем с дежуркой. Вот у меня нагрузочка, да, 100 ваттное сопротивление. То есть 100 ваттное, 100 ohmное.
Вот я отключил. Все. Дежурка перестала свистеть. Резистор чуть тепленький. Давайте попробуем лампочку на 6,3 вольта. Так, нашу приблуду воткнем. Оп, дежурка вообще замолчала. Чисто так работает. Полная тишина. То есть мы нагрузили 0,3 ампера 6,3 вольта лампочкой. Запустили. Тишина. То есть дежурка пищит на некоторых нагрузках. То есть 0,3 ампера не пищит. Чуть больше вот сейчас резистором дадим ему. Или меньше. Начинает свистеть. Вот опять засвистело. Причем с таким завыванием. Так, аккуратно, все под напряжением. Владик не хочет помогать, где-то ходит. Владик, ты где ходишь? Папу сейчас током шарахнет. А он ходит где-то. Вот он пришел. Так, ладно, еще раз прогрею этот конденсатор. Оп, сразу же меняет свою частоту дежурка. Ну что, меняем. Меняем кондер. Так, выключили. Немножко подождать надо. Конденсаторы должны разрядиться. Иначе вас шарахнет где-нибудь. Так, сейчас для удобства пайки все поотключаем. Видите, тут все на разъемчиках сделал. То есть вот эта приблуда вся на разъемках. То есть я могу, вот смотрите, и вот этот трансформатор на 60 вольт подкинуть. То есть тут тоже разъемы. Могу на 60 вольт, кстати, она тоже пищит и на 60 вольт. Только не совсем запускается, всего 2 вольта на выходе вместо 5. Но работает и пищит также. То есть можно и при этом трансформаторе работать. Но опять же, это не все схемы дежурок так себя поведут. Так, ладно, выпаиваем. Выпаиваем конденсатор. Так, схему я нашел. В принципе, более-менее подходящие. Вот эта схема. Так. Ну и скорее всего конденсатор у нас вот этот C3. Ага. Кондеры видал, Владик, как разрядились? Вот так долго держатся. Там вообще-то резистор должен быть параллельно каждому конденсатору. Как я взял, смотрите, надфиль, как я выпаиваю. Надфилечек вот остренький, заточенный. Или иголка, если есть со шприца. Тут нагреваю и выдавливаю ножку одну. Потому что там пинцетом даже не залезть. Радиаторы мешают. И поэтому мощный паяльник надо, чтобы хорошо прогрел. И сейчас он должен выпасть с той стороны. Да блин, даже это, да, говорю, паяльник сейчас не греет. Не мерил, сколько там на розетке у нас сегодня, блин. Ну, вижу, что мало. Мася, ты куда полезешь? Мяу-мяу. Видите, как начинаем что-то делать, все, ей сразу интересно. Она была, видно, мастером в прошлой жизни. Иголочкой сейчас впихну, надфиль дальше не пролазит. Да ну блин, холодный паяльник, ё-моё. Ну вот он. Так, 151, 1 киловольт. 151 это у нас сколько? Кто помнит?
Так, теперь смотрим по схеме, значит, куда он идет все-таки. Ага, ребята, так это не тот конденсатор. Вот он идет на коллектор и на трансформатор. Одна ножка. А вторая ножка на эмиттер большого транзистора. А эмиттер у него здесь. Через перемычку сразу на землю. На минус. То есть тут даже нет защиты потоку. Нету резюка этого. Вот так вот. То есть получается вот этот по схеме. Вот C1. Видно, вот C1. Вот этот конденсатор, который мы выпаяли. Хорошо. Пробуем без него, да? Хотя так нельзя. Ну просто посмотрим, как изменится свист. Мы же его, когда паяльником нагревали, у нас менялась тональность, правильно? Так. Подключаем опять через лампочку. То же самое. Такой же свист. Все то же самое. Под нагрузкой вот. Все без изменений. Так, хорошо. Сейчас мы его посмотрим приборчиком. Хотя бы таким. Надо вообще нормально себе тестер компонентов взять. Вот находим в интернете. Табличка есть. То есть видите, 151 это у нас 150 пикофарад. А у нас показал сколько? Все, рабочий конденсатор, то есть как бы все нормально. Ладно, но мы все равно сейчас возьмем новенький и подкинем. Китя помогает. Вася, ищи конденсатор. Не хочешь? Ну ладно, хрен с тобой. Ну и сверху его подкинем навесным, пока не будем на место впаивать. Выпаяли, а он вроде как и нормальный. Все равно под нагрузкой шумит, зараза. То есть причина не в этом конденсаторе. Дальше ищем следующий кондер. Может тупо сейчас просто выпаем тот, который всегда у меня попадался. Не всегда, но очень часто. Так, надо кондеры разрядить, ребята, что-то тут они не разряжаются. Или резюки на них дохлые. Значит, через что можно разрядить? Через какую-то нагрузку. Оп, разрядили. Через лампочку вот. Итак, сразу сейчас выпаиваем кондер в демпферной цепи. То есть, смотрите. Почему у нас этот, конечно, кондер менял свою тональность от паяльника, вот этот C1, непонятно. То есть, видите, причина была вовсе и не в нем. Ну, в принципе, да, любой конденсатор, конечно, от температуры может поменять свои значения, поэтому мы и услышали немножко изменения. А вот этот виновник, скорее всего, C3, ну, в этой схеме это C3. В демпферной цепочке стоит, видите? То есть, от чего защищает эта демпферная цепочка? Тут стоит диод, конденсатор и резистор. Это защищает от больших выбросов на вот этом транзисторе. Тут стоит 5027 у нас по схеме. Есть схемы на полевых транзисторах, дежурок, то есть их там 2-3 разновидности основных. Ну и могут незначительные быть изменения на одном транзисторе построено, на двух, на трех. То есть защитой потоку, видите, тут R6 вот. То, блин, камера ж опять не смотрит туда, куда надо. То есть вот R6 может быть защитой потоку. Или без защиты. Схемы, в общем-то, похожие все. Значит, меняем вот этот C3. Хотя на него паяльник ставили, ничего не менялось. Так, 102. На нем написано 102, 1 киловольт. Смотрим по табличке. Это у нас 1000 пикофарад. Так, ну да, 1 нанофарад. В общем-то, он как бы в своих номиналах вроде бы как и сидит. Некоторые без него
ставят, выпаивают и выкидывают его. Ну, все-таки, мне кажется, не надо так. Не нужно так делать, но мы сейчас без него включим. То есть, видите, все, дежурка работает тихо, на холостом ходу. Все хорошо стало, под нагрузкой. Некоторый момент слышали? Засвистел и перестал. Ну, перестал почему? Сопротивление лампы. То есть, в принципе, перестала, да, дежурка? Так, свистеть перестала. Пробуем небольшой дать ток нагрузки на дежурку. Чуть на зеленый провод не воткнул. Вы же помните, фиолетовый надо, да? Да, блин, ну с камерой же это проблемы. Ладно, еще раз вот так. На фиолетовый провод. 100-омный резистор. Засвистела, падла. Даже без конденсатора. Свистит, как коза. Ну, нагрузка перестала, да, свистеть. Ладно, ставим новенький кондер вместо этого. Так, выключаем, разряжаем блок. Нет, не разрядился. Но здесь есть напруга. Почему-то в этом блоке кондеры не хотят разряжаться. Хорошо. То есть берем все-таки вот лампа настольная, да? Ой, блин, я ж тут поставил эту, Владик, вчера лампу твою. А надо на обычную накала. Это не пойдет для разрядки. Там внутри целая схема. Нам надо для разрядки кондеров обычную лампу накаливания. Ну, трансформатор вот у меня есть. Конечно, трансформатор на емкость садить тоже хреново. Вот. Разрядилась. Разрядилась. Есть. Надо там проверить резисторы на конденсаторах. Видимо, дохлые. Так, припаяли. Включаем. Та же херня, ребята. Та же хрень. Еще и видите, как уходит срыв. Идет вот такой срыв. Вот такая падла этот свист. Очень тяжело бороться иногда с ним. Видите? Пропал. Небольшую нагрузку дали. Пропал. Убираем нагрузку. Поменял тональность, но все равно есть. То есть все то же самое. Конденсатор тут ни при чем. И вот это падла бывает, как попадется хрень такая. Может быть трансформатор. Хотя навряд ли. Ну вот сейчас перестал свистеть с вот этим сопротивлением. И вот, ребята, многие мучаются с этими дежурками. Не столько крови уже попили. Этот свист непонятный. Даже иной раз не знаешь уже, куда уже копать. Тупо меняешь все детали. Полностью все. И нифига. Так, ну и диодик сейчас поменяем. Если падлу не найдем, значит сделаем просто отдельное питание. 12 вольт. Возьмем с зарядки какой-то с мобилки сделаем. Или обычный маленький трансформатор. Через ЛМ-ку там пихнем. То есть нам все равно этот блок под лабораторный надо. Так, ну проверяем так сначала диод. Ну, так вроде живой.
Но мы все равно сейчас новый воткнем. Стоит здесь диод FR157. Так, все, можно запускать. Так, без нагрузки. Это все то же самое. Рокот присутствует низкочастотный. Такой, как в сети, 50 Гц. Так, нагружаем резюком. Блин, опять я чуть зеленую не нагрузил. Фиолетовый провод. Все то же самое. Диод не спас. Никаких изменений. Ладно, дальше ищем причину. Так, а ну-ка мы возьмем конденсатор. Бред, конечно, ну попробуем. Подкинуть кондер на выход дежурки. Блин, ну бред, конечно, там нормальные кондеры. Но все же, да? Попробовать-то надо. Ничего не дает. Осциллограф есть, так лень подкидывать. Ну а что он покажет? Ну покажет помехи какие-то. Чем-то промодулировано будет. Частота основная. Блядь, дотронулся до высоковольтного провода. Ну мне нормально. Да, Владя? Мне уже не привыкать. Но надо внимательно. Меняет частоту по обратной связи, что ли, получается? Да ну бред. Ну видно, да, по обратной связи все-таки тоже какое-то влияние оказывает. Так, ну высоковольтную часть нельзя лезть конденсатором. Да там он и не нужен по схеме нигде. Так, еще одна мысль. Здесь еще есть на схеме. На схеме здесь еще есть вот C4 в этой схеме. Значит, вот в базе второго транзистора стоит C4. Сейчас посмотрим, есть ли он в схеме. Так, назад возвращаю конденсатор. Диод. Причина не в нем. Пирта. Что я вижу? Ёпересоте. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Где наш увеличитель? Вот, не пропаяна одна ножка, смотри. Видно ее? Вот, сука, смотри. Вот. Глянь, она болтается. А ну, вот так поближе. Видно, ребята, гляньте. Ёпересоте. Так она даже не припаяна. Короче, видно, да? Вот, ну, поближе. А, расплывается. Так, и что это у нас за деталь? Сейчас посмотрим с другой стороны. Причем я же ее не паял, ничего. Вот тут даже видно. Пайки не было моей тут. Китайская вот это еще. Так, резистор R8. И резистор R8. Так, ну схема не может соответствовать. Скорее всего, она не соответствует. R8. Хрена тут такого и нету. А ну сейчас проследим по дорожкам. Куда она пошла. Так, а пошла она на конденсатор. Так, на кондер. И на диод. И на минус вот этого диода. Так? Значит, смотрим по схеме. Вот это R1, ё-моё. Вот как раз параллельно вот этому C3 стоит R1. Номиналы не знаю его. И оно не было припаяно, ё-моё. Вот это, наверное, свист и был. Конечно, это же все в этой цепочке и есть. Так. Понятно. Сейчас мы попробуем все назад впаять. Пропаять этот резистор. Кстати, надо померить, насколько он. Там мама свистит утюгом. Не дает нам видео снимать. Не дают нам работать, да, Влад? Спокойно. Так. Сейчас мы померяем. По схеме я не вижу, насколько он. Так, на 200 килоом поставил. На 20 килоом не работает. На 200. Так, 100 килоом.
100 килоом этот резюк. Сейчас мы сразу напишем в схеме, как я, опять же, в Paint быстренько открываем эту прогу, то есть прогу, картинку. Так, крыша уже съезжает потихоньку. Так, выбираем буквы. И тут R1 у нас. Владик, сколько я сказал? 100 килоом. Вот так вот и просил запомнить, да? 100 килоом. Есть. Забодяжили. Сохраняем. Так, 100 килоом у нас резюк был не припаян. Все, теперь впаиваем все на места. Так, есть. Ну что, от винта, ребята, запускаем. Но если оно, падла, будет сейчас свистеть, все, я его скотину заменю на другой. Поставим тогда от дежурки. То есть от дежурки, от мобилки. Так, где нагрузочная? Не, ну свистеть перестало. Теперь только низкочастотный. Ну свиста нету, все. Теперь просто вот низкая частота какая-то присутствует. Так, а ну полностью запустим. То есть резистор был, считайте, в обрыве. Да, все нормально, ё-моё. Ну, низкая частота там какая-то небольшая присутствует. Тут просто в схеме здесь запуск. Обратите внимание, сейчас я покажу. В этой схеме запуск происходит от переменки. Вот. Видно здесь вот 220 вольт здесь идет. Переменки. Вот есть такие схемы. Редко попадались, но есть. Здесь запуск прямо, видите, через конденсатор и резистор поступает вот смещение на базу. Идет с переменки. В то время как другие блоки питания. Сейчас покажу какую-нибудь вот схему найду. Так, где тут у меня схемы? Какого-нибудь блока. Вот, смотрите, да? Так, оно на камеру видно. Сейчас. Вот так вот. То есть здесь смещение вот два резистора по 220 килоом, видите? И они выходят с плюса. То есть диодного моста с плюса. Вот идет напряжение сети. Оно идет на трансформатор, на вот эту схему, в которой я думал в ней-то и оказалось в обрыве вот этот резистор. Вот он. Кстати, вот 100 килоом тоже. Хотя здесь схема на полевом транзисторе. Но тоже стоит здесь вот в этой цепочке 100 килоомный резистор. Вот. FR107 здесь стоит. Диодик. Ну и в этой схеме вот так запускается схема вся. Еще вариант какой есть. Вот дежурка. Смотрим, как тут смещение. 560 килоом. Вот оно, прямо на базу вот этого транзистора идет. Мощного. Так, ну а вот такую схему оригинальную. То есть там идет прямо вот с этого до выпрямителя. Прямо до выпрямительного диода ответвление идет вот сюда. И оно поступает на запуск. То есть в цепь базы транзистора, видите, вот. Вот такая хрень. Из-за этого оно низкую частоту, может быть, дает. Кстати, вот сейчас работает все тихо вообще, красава. Куда я показываю. Вот видите, все работает, все красиво.
Так, сейчас мы... То есть был в обрыве всего лишь вот этот 100 килоомный резистор. А ну ж, чем ты умней, тем у тебя серьезнее неисправности. Такой закон, да, у электриков? Вот, запустилось. Но это через лампочку сейчас. Без лампочки не будет никакого свиста. То есть вот я сейчас напрямую, если включу, без вот этой лампы, будет вообще классно. Так, а ну сейчас мы попробуем напрямую. Так, надо стол переделать, Владик. Как-то так все неудобно. Все как-то так держать надо. Током бьется все. Чуть меня сегодня не убило. Блин, а так бы и не мучился. Раз и все. Так, а где? А, вот. Вот у меня переходник. Вот на все случаи жизни вот переходников разных понаделывал. То есть это вот такой. Напрямую сейчас 220 без лампочки. Подадим. Так. Вот хорошо, это тоненький шнурочек, так классно. Так, включаем. Бах! Шучу. Наталье смешно стало. Так, ну вообще тишина. Все классно. Ой, сказка, ребята, все. Победили эту гадость. А я уже хотел с мобилки туда зарядник впихать. Все. Все, работает. Так, ну вот, еще одного гада победили сегодня. Смотри, как долго кондеры разряжаются. Я с розетки уже выключил. Оп, вот только разрядились. Теперь смотрите у нас, ребята. Я понимаю, вам не терпится, да, уже следующий блок надо делать. А у нас тут то света нет, то еще что-то, как плохому танцору, да, мешает все. Так, все, с этим закончили блоком. Блин, где? Вот он. Все, этот готов. Можно делать лабораторный. Но у нас же еще тут, зараза, надо ж один доделать. А то опять всего понахватали. Ох, какие тут провода длинные. Ребята, вот хороший блок. Вот такие длиннющие тут провода. Вот такой классный блок питания. Тоже дежурка не работает, была вся выгоревшая. Это мне тоже подарили когда-то. Значит, тут оригинальная дежурка. Вот она на такой платке. Вот я ее повесил на шлейфик, чтобы было удобнее работать. То есть вот тут первичная вся схема дежурки собрана на вот этой плате. А выходной транзистор вот здесь. То есть вот это следующий этап. Надо будет восстановить вот эту дежурку. И все. И мы начнем делать лабораторные блоки. Так, ребята, падла свистит, сука. Ой, ругаюсь, да? Ну засвистела опять скотина. То есть все-таки то не резистор был. Ну да, плохо пропаян был, но это беда не в нем. Свистит, зараза. Уже не стал снимать, думаю, блин, найду причину хотя бы. Так долго искал. Ребята, в итоге смотрите. Вот это все, что зелененьким отмечено, видите? Это все было выпаяно и заменено на новый. Номиналы. То есть все конденсаторы. Видите? Ни хрена, пищит, зараза. Я уже, смотрите, вот эта схема включения, видите? Через конденсатор, вот C4. И вот этот резистор 300 кОм шел на переменку, да? В некоторых схемах так. Я взял, как в других схемах. Взял 560 кОм, вот резистор, Владик снимал. И его на плюс. Вот сюда, плюс 310 вольт, вот эти. И на базу смещение подал, как в старых схемах. Рокот вот этот исчез. Был такой низкочастотный рокот еще, помимо писка. Был такой 50 Гц частота была, как в сети биения. Это исчезло, да, это стало четко с вот этим резистором. Вместо вот этот кондер пока выпаял, вот он лежит. Вот, ну писк, зараза, есть. А ну сейчас вот поближе камеру.
Зумчик убери. И просто чтобы звук передать. Микрофон приблизь. Прямо сюда, близко. Не надо сейчас снимать, просто звук, ребята, слушайте. Вот смотрите. Запустил блок питания, да, кнопочкой. Слышите, какой писк? А теперь вот снимай сюда. Смотрите, беру еще одну лампочку. Вот это ж у нас одна лампочка вот на дежурке. И слушайте. Оп. Когда нагрузку подал, писк исчезает, да? А при маленькой нагрузке дежурки вот такая хрень возникает. Вот. Ну, в общем-то, все детали поменены. Зараза, крови попила. Кроме трансформатора, да? А, еще вот это может оптопара свист давать. А ну давайте попробуем на нее подавить. А ну, Владик, слушай. Камерой слушай. Вот оптопара, да? Ну, как бы звук так меняется чуть-чуть. Но он меняется даже если просто на плату где-то давишь. Слышно? Ближе чуть-чуть микрофон. Кстати, трансформатор давлю. В этом месте не меняется. Вот тут возле оптопары. Нажал, вот другой тон. Ну что, поменяем оптопару еще. Все, ребята, победа. Нашел, бляха, неисправность. Значит, смотрите, было что неисправно. Вот этот конденсатор. Я, наверное, потом там получше, да, качество наложу. Вот этот конденсатор, который был на TL431. Регулируемый стабилитрон. То есть вот это он издавал низкую частоту. Он был неисправен. Вот я его поменял. До этого менял. И трансформатор дежурки. И смотрите, что я только не менял. Вот это все зелененьким, видите, отмечено. Все поменял, блин, бесполезно. Свистит, падла, и свистит. Короче, все, я уже, ну не было уже больше никакой желания никакого делать. Думал, ну все, блин, сейчас сделаю трансформатор отдельно, да и все. Ну вот оказалось вот такая хрень. Обычно вот у меня попадали несколько раз такие свисты, да, были в дежурках. Там был вот этот конденсатор. Вот он. По схеме. То есть если на другой схеме, смотрите. Вот. Вот он тоже стоит, видите? То есть может быть вот такая схема. Вот на 103,1 киловольт. Вот это я менял. И в общем-то свист побеждал. Это несколько раз у меня были вот такие блоки. Трансформатор ни разу не менял. Вот один раз там было межвитковое, но так он не свистел. Он сильно грелся транзистор, иногда несколько раз сгорал. То есть поменяли транс. Все, и там была схема на полевом транзисторе. Вот. И еще самое главное, что я еще переделал. То есть вот этот конденсатор заменил, свист пропал. Но в этой схеме, вот в этой именно схеме, у меня рокот был такой. Его не слышно было, когда в корпус поставишь этот блок. Его не слышно. Но был низкочастотный 50 Гц такой фон. То есть тут как решено, смотрите, было в этом блоке. Запуск я там, да, перед этим рассказывал. Вот 300 кОм резистор, конденсатор стоит. И переменка 220 вольт. Переменка именно. До диодного моста. Идет сюда на сдвиг. На базу большого транзистора. А я переделал вот как здесь, как во всех схемах. Взял 560 кОм резистор. Уже взял его плюс после диодного моста. И на базу поставил. И все, ребята, теперь вообще красава работает. Просто сказка, смотрите. Тишина абсолютная. Вообще классно. Я там ТЛ-ку, правда, откинул сейчас. Диод откинул питание ТЛ-ки. То сейчас он не запустится. Эксперименты вот такие проводил. Менял и сам этот регулируемый стабилитрон. Фон не прекращался. Ну никак. Вот все вот это свистело. Пока конденсатор не заменил на вот этой TL431. Ну вот теперь на всех режимах. То есть вот в холостую сейчас работает дежурка. Тишина, никакого свиста. Резистор на 5 вольт кидаю. Вообще тишина. Ну то есть блок работает так, как ему и положено. При этом напряжение
у нас все в норме. Не все, а вот эти 5 вольт. В этом блоке тут 13 вольт идет на питание ТЛ-ки с дежурки. И 5 вольт. Вот 4,99, видите, да? Ну, вот 5. Владик, сними, видно? Все четко. Под нагрузкой, без нагрузки. И вот заметил еще, смотрите, когда я вот этот резистор поменял, по той схеме переделал, чтобы не вот это через конденсатор шла переменка, а сделал как положено, да? Как в самых распространенных дежурках. Теперь смотрите, что стало. То есть по старой схеме, если я, вот допустим, из сети вырубаю, смотрите, как долго работает дежурка, видите? От конденсаторов долго работает. А когда стал, раньше как было, вот, когда вот это от переменки питалось, выключаю раз и все, и сразу гасло. То есть куда-то напряжение сразу уходило. Вот такое я заметил. Так, ну все, ребята, с этим блоком все. То есть свист победили. Именно в этом блоке питания была такая заморочка. Там схему я прикреплю. Может кому-то понадобится. Ну все, этот готов. Можно будет с него делать лабораторный. Так, ну и следующий мы еще дежурку отремонтируем с вами. В следующем блоке, в хорошем. И после этого начнем делать лабораторный. Так что потерпите, то есть тут уже немножко осталось. Все, всем пока.